Корабль с марки Нотрифики. Релайн, жизнь на яркой стороне. Из плену? Не успел. Молодец, браво. Я хорошо отработал? Нет. Ну, вроде бы не слава. Алекс, вы из зоопарка? Да. Да. А то это еще не все. Не все? Нет, все. Это все. Мы никогда в цирке не работали. Ну, нам пришлось сказать, что мы таковы. Чтобы выпустили нас в путь. И после всего, что мы вместе преодолели, ты опять хочешь жить в зоопарке? Джерри, я использую нас. Нет. То есть да. Но... А тебе, Американо, ты выдумал ее? Я и придумывал прямо во время урока. Реактивный ран, ты выделил кобры. Какой же лимонсу у тебя? Воскрытые шары детям всего мира, неужели это тоже неправда? Ну да, это неправда, но мы столько делаем. Мной так раз испустит, ребята! Как я жив остался! Ну, ты же мечтал об этом всю жизнь. Мало того, так еще и зовут тебя не Алис. Нет, скажи, но я пытался об этом сказать. Кругом один обман! Джер, я... Ну как вам все видели? Вот клёцы у меня настоящие, а вы нет! Как вы могли наврать нам, бедно цирковым артистам? Мне остаться в цирковом? Я хочу править серьезно! Давай поговорим! Хватит! Нет, значит нет! Или на твоем языке! И не надо пускать глупые женские чары! Соня, ты слушаешь меня? Ты перешел один с ней войду, так что ли? Иди сюда, сейчас же! Хватит меня игнорировать! Только не молчи, говори! Ну ладно, теперь я понимаю, что ты ко мне относишься. Я ухожу. Я жилетка, в которую тебе приятно поплакать, а иногда нальёшься. Вот будешь меня искать, или плакать найти. Что здесь между нами была стена мала. А вот это всегда было? Ребят, мне очень жаль, что мы тогда отсюда выбрались. О чем ты? О том, что если бы мы с вами оставались тут, мы бы сейчас ни о чем ни капельки не жалели. Это поверь лучше, что произошло с нами в этой жизни. Правда? Да. Ведь там, на свободе, была настоящая жизнь. Да! Столько веселья! Романтика! Опасности! Я понял, вот она жизнь! А потом...
цирк и обрели свой дом. Жаль, мы этого сразу не поняли. Я буду по ним очень скучать. А что если мы вернемся? Серьезно? О, да, я понял. Ну что мы скажем? Ну мы все исправим, признав свою ошибку. Дай попробовать. А если я погорю на этом? Ну и пускай. Да, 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 да. Моя шерсть, она длиннее. Моя шерсточка шелковистая. Ух ты, ушки. А это среди нет из черно-белого чего фирмата. О, нет. Зоя, я скучаю по тебе, по твоей вонючей. Сюрприз. Ты на фон не лезет, а вот голова, да. Эй, смотрите, что она сделала. Вы вернули нам его адрес. Это просто чудо. Спасибо вам, спасибо. Соня, где ты? Соня! Соня, сколько я передумал быть королем! Я слишком много думал о том, кем я был, чем была ты, о том, как ты пахла. А пахла, это совсем другое. То, как мы пахнем вместе. Кукушка, прости меня. Алло, алло. Ты это чего? Карабури! Откуда это? Принес из зоопарка. Все парики попали в засаду. Что? Они ребра оставили в беде. Они нас собрали. Да, и помогать им не потекло. Они же наши друзья. Но они ведь не таковы. Это не важно, Холмси. Не думал, что произнесу это на американской земле, но этот русский прав. О, нет. Алекс, ты где? Глория? О, ты в порядке? Что с нами произошло? Алекс! Нет, стой, нет, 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 нет! Yeah.